Вы когда-нибудь пробовали отмыть малину со стула? А майонез? Смотрите, как легко это делает один пылесос. Справится с любым свежим загрязнением. Дальше нужно дать просохнуть буквально час. Салфетка почти сухая, а стул как новый. Дальше мы пробуем почистить матрас от кофе. Честно, не знаем, какой будет результат, так как этому пятну больше месяца. Тут мы пробуем поменять насадку. И вуаля, результат на глазах. Бабушка в шоке. Экономия на химчистке. Стоит ли брать моющий пылесос? Однозначно. Код товара в описании.